Как-то поздно ночью я услышал стук. Выглянул в окошко. Может, старый друг? Президент Зеленский мне в окно стучит. Так тихонько стукнет, стукнет и молчит. Я перекрестился и спросил его, что от президентства будет твоего? Будет все в порядке, он сказал в ответ. Выхода другого в Украине нет. Скоро все проблемы я для вас решу, а потом, по новой, всех вас рассмешу. Президент Зеленский был слегка помятый, а живу я в доме, и этаж 9.